Так, ребята, всем привет. Я сегодня буду показывать своего кота. Как вы видите, вот он. Его зовут Персик. Я в одном видео, как я показываю свой дом, я говорил про него. Он не любит, когда его трогают вот по животу. Да не надо его по животу. Им реально неприятно. Вот его миска. Он кот такой, что играться любит. Вот. Он, я уже привык, я уже привык, что он меня кусает. Вот так вот. Всем пока, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии.